Трудоустройство, обеспечение жильем, развитие предпринимательства – это основные вопросы, на которые молодежь сегодня зачастую ответов не знает. Главные участники встречи – представители государственных органов и молодежного крыла «Жасотан». Именно они будут проводить работу по разъяснению госпрограмм. Создание центров молодежных инициатив, я считаю, своевременно, потому что действительно мы... Практика показывает, что молодежи мало знают о этих государственных программах и о своих возможностях, в рамках которых они могут реализовать себя. Одна из нужных программ для молодежи – доступное жилье 2020 в Петропавловске. 75 молодых семей уже справили на Василье. Одно из условий участия в программе – возраст до 29 лет обоих супругов и как минимум два года совместного брака. Строительство продолжается, а в очереди за квартирой достаточно желающих. Подается заявление через Акиматы, отдел ЖКХ. Но там я, насколько знаю, очень много было заявлений, 500 лишних заявлений было последний раз. Сейчас идет, был прием заявлений, буквально закончился, еще 3, 6 домов строится по молодой, для молодых семей. Это 3 15-квартирных дома, 3 27-квартирных дома. Прием заявлений вот, буквально недавно закончился. Но там тоже подано заявление очень много. но в последующем также еще будут строиться. На встрече также обсуждались условия участия в программе «Занятость-2020» с дипломом в село, а также программа по поддержке молодежного предпринимательства. Такая государственная поддержка, считают молодые активисты центра, поможет решить трудности жизненного старта. Дарья Дмитриенко, Юрий Скаков, Акварат.